Я тебя просила, сука, сучка, ой, э, э, с... эту Просила эти... этим. Тебя... Очень харьковские э, истории. Я тебя просила, сука, сучка, ой, э, э, с, -с, -э, с, -э, с Так. Сегодня уже было семьдесят пять с половиной, семьдесят пять шестьсот, семьдесят пять четыре. Это куда? Вес мой, куда? Вес мой. Вес! <звучит> Алло. Что? Вес мой, говорю. Си? Вес! Вес семьдесят пять, ты сказал. А, а ты же недавно уважился. 77 он было. Нет? Ну уже меньше. Молодец. Ну куда? Всем привет, ребята, это посылка от Эрикса Отрубить. Что ты делаешь? Что-то зеленое. что-то. Что за то зеленое сало? Да. Вот это. Да зеленое. Ну вот это вот золотое. Что вот это такое, кажу? это? мое одеяло, да? А что? Ну, а то что я шел, и все, ты ты сама, Ничего не появилось, нет. Это самое мое, это лежало, цей. Ты что, больна? Ну, больно, а что я не больна, а что я больна? А что должно было появиться? Кто? Ты говоришь, ничего нового не появилось? Ну, это ну, самое мое лежит, я думаю, ничего не приклав, ничего не привозил, и одну посылку, тут -то, -то, то закрыто. Чое да спи! Спи, ради Бога! Спала и вышел. Ой, брайхон, не мало. Що ти хочеш чи що? А що я не трогай, так, me... а а Я не трогаю нічого. Так, підозрюй, тях. А я речі Так, что тут дальше? Ну, были, а, что были. ой, тут что-то антикварное. А, вот это, это с Америки, да? Есть... Кайзер, Атлантик. А это что? Под японский халат шелковые трисы. Трусы, наверное. Трисы. Трисы, не знаю. Вот трисы написано. Ну, это написано. Вот, а ну, залезь тебе наш... рука маленькая. Я сказал в трансляции, что если вот на передовой какой-то солдат хочет, то надо дать. Женщина должна дать, если в военное время. А. Типа, если хочет солдат, то надо дать. А ты как считаешь? Я тоже думаю. <плес adoption> <рекла> не, ну правильно. Ну, с одной стороны, правда, так. Ну да. Так Но, же, не воевать. Я... Сегодня живой, завтра помер. Ну, то что надо делать? Ну, что-то, если попадается возможность. А живо. А живо. Не дать женщина должна дать. Я понимаю. А ты понимала? Женщина. Причем тут я? Ты, может... Не, я не тебе, не, не, не я ты должен. Я скажу за мужчину, а за женщину не знаю. А мужчина, если попадается, пускать мать не надо. Не, а женщина должна дать вот солдату на передовой, який вот ему хочется, а она не хочет, допустим. Ну я думаю, надо? Ну правильно, я тоже да, думаю. Я думаю. Человек свою жизнь отдает. Ну, а да, ти будеш да, жаліти не знаю що. Защищає. Да, Коротко, ти б давалась. Ну, Причому я до мене не приравню, мені 74 роки. Серпев тобі ні. А Ольга. А Ольга Льонтіна, як казала, як прийдуть, каже, голодний на бери. Ну так я знаю, що вона, вона сама голодна. Мама, що ти в шпагаті спиш? Що ти спиш в шпагаті? В якому шпагаті? В шпагаті. В якому? Ну, отак, так, ноги, отак. В шпагаті спиш. Ну, де я, які ноги? У мене ноги стоять, нормально. Що ти починаєш? Ну, В Шпагаті. Шпагат? Отак, вистави і сидіть так. Де я вис... як, ну, подиви, на раді... як ноги вистав? Да. А до цього плаття було вище колін. Та не приши. І, і памперс, наверху. Все время опущене. Який шпагат? Шпагаті отак. Та не так я не сплю, не бреши. Ну подивись, як ноги стоять. Все время так, і на полу, і отуток. Який шпагат? Пташка на старті. Таке, чортішов. Аби за що підратися? Я себе. Что это? Что чего? А буду ставить на зубы. Как-то мои жила три качаются. Что? Зубы три качаются. У тебя? Да. ты, я за себя покажу? А, ты за себя? Ну, да. Угу. А ты думала тебе? А я думала мне. Будешь слушать. Ну, что качается, прибьем, Поглубже, на руку его туда а тебе, где будут Сейчас мы с мамой пройдем тест На э, слабоумие старческое На деменцию Возьми ручку Я выр, оно отрывается, ничего страшного. Нарисуй треугольник. Кого? Треугольник. А мне что-то Треугольник? Да. В нем нарисуй круг. Круг? В нем нарисуй круг. Круг, да? Под треугольником нарисуй квадрат. Не надо так отделять ничего, не палку и просто, просто так продолжать, да? Да. похоже на, на, на эту споречницу теперь нарисуй мне смотри Та это я же нарисовальник. у нас рисует. нет тут, тут И... большой вот. круг круг да большой ну что ты сильно здоровый, Ну такой да стрелки часов должны показать без так, 15 4 нет. без 15 значит здесь я тут вот тут будет. а вот 4 как на часах стрелки показывают без 15,4? Это сколько времени? Да я же не могу рисовать, какие стрелки? Три часа вот она, текай, текай. Нет, ты, как так стрелка хорошо. часовая и, и минутная, как должна быть находиться? Находиться. Сколько да. это без 15,4? Сколько это времени? 3,45. 3,45. Ну вот три часа. Три вот она. Ну. А 45 сюда. Ты бы Трошка не дошло не дошлось. Или нет? Это 3,45. Мама, 3,45. Без 15,4. Ну, понятно. Что... Но тут. Почему? Потому что до 4 ближе. Вот если ты это увидишь на часах, сколько это будет? Ну, 3,45. Вот так 3,45 выглядит? А сколько? Ну. Вот это 3. А что она там? Вот нарисуй мне 3,45. Да все ну вот она, сюда. А мама так проверяют на слабоумие ну вот, так. ну вот она. Корова. Запомни слово. Корова, велосипед. Корова, велосипед. Еще раз повтори. Корова, велосипед. Корова, велосипед. Корова, велосипед. кор упаковка. Молодец, прошла. Теперь запомни слово: ведро, подоконник, рама. Ведро, подоконник, рама. Ведро, подоконник, рама. <рик> мама, клепка его ловит. Ну, да, кукушка <сас> работа <сас> в Работа. Я считаю, что лучше шубу купить, чем день рождения отмечать. Шуба хоть останется. Кому? Тоби кому? А я померла. Померла шуби похороним. Если хочешь. Можно и шубы похоронить, как Чтобы выкопала мою мовину. Да прям будет вот, спокойненько шубу снимать. Уже прям такая ценность. Ну что ты будешь делать? Да есть найдутся шуба. На Хочешь похороны в шубе? Я боюсь, будешь маленький вот хороший. <говорит> Сапожка хоть их, что Олег сомневался. И малина малиновом берете там. Я, я шо, тебе? <говорит> вот он. На что Шапочка вот вязана. А если ли там помрешь, тоже в шубе? Будешь лежать на руковой шубе, короче. Золото повесили на тебе чисто. 5 тысяч долларов в сумочку. То, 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 наверняка раскопают. сумочку. Мы не будем говорить ничего. Да Доберешься ты уже, до места, Я уже сказал. Телефон положим. Доберешься до места, позвонишь. Ага. Как будешь в аду, позвонишь. Сада. <laughs> Скажешь, я доехал. Да, ты смеешься. На черту. На. Письма же есть. Цемени? Нет. Не? А что ж это такое? Стой, сыночек. Ух ты! Ребеночек маленький. Да, да, да. Это кому, сынок? Ну, не тебе. Тоби? Ну да, буду нянчить его. Чтоб ты нянчил, да. нянчил. Там близнецы. Чешу. Соска, ребенок. Это мальчик, наверное. Уже девочка. А, хороший. Да? Ой, хорошая. А нет, это мальчик. Голубенькая вот эта И ленточка это, это мальчик. Да? А девочка была розовая. А конечно. соска розовая? Ну ничего, ну ничего. И там и голубая А это мальчик. Не секс. Посмотри. Ти ж бачиш, одні трусики. Дівчинка щось би придумали, чи лівчик, чи що. Ну, це ну, голубеньке. Ні, це голубий. Який лівчик Ой, на таку маленьку дівчинку. Це мальчик. це мальчик. мальчик, я знаю по одежці. Як забирають дітей із роддома, красиві такі комплекти є. Підв'язують. Ну, роз... ти розовою розовою, розовою лентою підв'язують дівчат, а голубой мальчика. Це мальчик, синок. Это кто сели из Америки или откуда? Подивися. Ага. Америка, да? Саме. Америка, ага. да? Ага. Вот написано. И в Лос-Вагес, -ва чи як есть. Если... Ладно, так не понимаешь? На, вот так. Вот так. Бери в руку сковородку. Вот у. А ну что? Шо... Иди сюда со сковородкой. А ну что ты сказал? Иди бить, бить его иди. А ну что ты сказал? Сейчас поведа. А ну что ты сказал? Сейчас сковородкой поведам. Правильно. Только не шатайся. А ну иди сюда. А ну иди сюда. Сейчас убью. Иди давай, давай. А ну иди сюда, что ты сказал? Быстрей, быстрей. Убью, убью сейчас сковородкой поведам. Вот а ты ровно ходишь. Ах ты скотина. А ну иди сюда. Смотри, Я тебе сейчас Смотри, как ты ходишь хорошо на каждую ногу. Не бойся. <свят> И палка не надо. Ой. Ой. И палка не надо, мам.